Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей доброй песни. Здравствуйте. Сегодня в эфире программа по письмам. Мы получили очень много писем, внимательно со всеми ознакомились. И самое интересное мы хотим сегодня вам представить. Писем приходит много на ОТВ, и, конечно же, в них душа. Вот одно такое письмо. Здравствуйте, уважаемая передача «В гостях у Митрофановны». Я обращаюсь к вам с просьбой поздравить с Днем Учителя моего классного руководителя Прохаеву Валентину Павловну. В данный момент она проживает в селе Миасское, хотя сама она из Курганской области, село Белоярское. Мне хотелось бы ей сделать низкий поклон и поднять настроение какой-нибудь веселой песни в исполнении Нины Марченко. Это письмо написала Надежда Котенкова из поселка Кременкуль. И вот таких несколько писем. Вот письмо из города Еманжелинск, Челябинской области, от Манько Екатерины Ивановны. Она пишет: «Через вашу передачу «Искры камина» просим поздравить с Днем Учителя нашу любимую учительницу Шкербову Марию Владимировну и пожелать ей крепкого здоровья и долголетия». И тоже просьба исполнить песню «Ветка сирени» в исполнении Нины Марченко. Одинокая ветка сирени у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобой вдвоем встречали. Но все же вспоминаем тот день весенний, тот, который нам всех дороже. Пленок городом зала сирени, да чего ж ты была красива. А вот письмо от Агаповой Ларисы Васильевны из города Снежинск, Челябинской области. Она пишет: «Я бы хотела рассказать о Галине Александровне Кизимовой, проживающей в селе Петропавловка Кусинского района. Вот она-то действительно фанатка вашей передачи. Сколько раз ездила на концерты Холиных, даже сфотографировалась с ними. Но я не хочу писать об этом. 27 октября у Галины Александровны юбилей, исполняется 65 лет. Очень хочется ее поздравить с днем рождения через вашу передачу, потому что мы ее боготворим. Она очень добрая, отзывчивая, веселая, никогда не унывающая женщина».
Вот еще одно письмо от Тепляковых, Челябинская область, село Петропавловка. 19 сентября исполняется 70 лет Фоменко Михаилу Ивановичу. Он очень любит вашу передачу, поет и пляшет под вашу музыку. Он очень энергичный, интересный, веселый, общительный человек. И еще одно письмо. Поздравляем родителей Лушникова Анатолия Алексеевича и Полину Александровну с 60-летием совместной жизни. И просим исполнить какую-нибудь песню Виктора Холина. Семья Колчановых, Лушниковых, Горбуновых, Варнинский район, село Бородиновка. И для вас поет Виктор Холин. Ходил по свету, колесил я много лет, да счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сел, да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. Видал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, но и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Вот это письмо пришло из Нагайбакского района, поселок Остроленский. Здесь пишут: «Здравствуйте, уважаемые ведущие передачи «Искры камина». В этом году справляют юбилей самые дорогие для нас люди. Мама Типтеева Ольга Петровна и сестренка Ишменева Галина Андреевна. Мы их очень любим, желаем крепкого здоровья. Просим вас, чтобы для юбиляров прозвучала песня в исполнении Татьяны Пермяковой». Еще одно письмо. Глебова Е.Н., село Октябрьская, улица Кирова и так дальше. Вот я сразу смущаюсь, когда пишут только инициалы. Друзья, напишите полностью имя, фамилия, отчество. Нам удобнее с вами общаться через телевизионную камеру. Читаю. Здравствуйте. Очень просим поздравить нашу дорогую мамочку Малясову Тамару Сергеевну из деревни Зуевка Октябрьского района Челябинской области с юбилеем. 75 лет. Исполняется 22 октября. И просим поставить, если это возможно, песню Татьяны Пермяковой «Мама, мамочка». Или другую хорошую песню. Наша мамочка очень добрая, заботливая, внимательная. Мы ее
очень любим и желаем ей крепкого здоровья и долгих лет жизни. И вот еще одно письмо пришло с просьбой послушать песню в исполнении Татьяны Пермяковой. Ее написала кочерга Лидия Андреевна из города Миасса. Для вас поет Татьяна Пермякова «Мама, мамочка». Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы и опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой